Прочитаем Луки, 2 глава, с 1 по 7 стих. В те дни вышло от кесаря Августа повеление сделать перепись по всей земле. Эта перепись была первая в правлении Квиринии Сирию. И пошли все записываться, каждый в свой город. Пошел также и Иосиф из Галилеи, из города Назарета в Иудею, город Давидов, называемый Вифлеем, потому что он был из дома и рода Давидова, записаться с Марией, обрученной ему женою, которая была беременна. Когда же они были там, наступило время родить ей. И родила sына своего первенца, и спеленала его, и положила его в ясли, потому что не было места им в гостинице. Аминь. Amém, louvado seja o Senhor. Vamos fazer uma oração. Senhor Deus, nós glorificamos ao Senhor, Аминь. Слава Богу, давайте помолимся. Господь Бог, мы прославляем Тебя, porque Jesus, o nosso amado Salvador, nasceu como homem para nos dar salvação. потому что Иисус, наш возлюбленный Спаситель, Он родился как человек, чтобы дать нам спасение. Morreu na cruz, ressuscitou ao terceiro dia Умер на кресте и воскрес в третий день. e voltará para nos levar para a eternidade. И вернется, чтобы забрать нас в вечность. Por isso, nós, nesse momento, te agradecemos por essa palavra lida. Поэтому мы прославляем Тебя в этот момент за это слово прочитанное. Pedimos, Senhor, a tua bênção, a tua direção nesse culto. И просим Тебя, Господь, Твое благословение о Твоем направлении на этом богослужении. Oramos em nome de Jesus. Молимся во имя Иисуса. Amém. Аминь. Glória a Jesus. Слава Иисусу. Irmãos, nós vamos dar continuidade à orientação que o Senhor deu de falar as características, falar de Jesus como ele é apresentado nos 4 evangelhos. Братья и сестры, мы будем продолжать говорить об Иисусе, как Он представлен в 4 Евангелиях в соответствии с тем руководством, которое Господь нам дал. A primeira palavra que foi trazida nesse aspecto foi no livro de Mateus, que apresentou Jesus como rei. Первое слово, о котором мы говорили о Евангелии от Матфея, там Иисус был представлен как царь. Depois foi trazida uma palavra de Jesus como homem, como servo, no livro de Marcos. Потом следующее слово говорилось об Иисусе как о слуге, о Евангелии от Марка. E agora nós vamos falar sobre Jesus como o homem perfeito no evangelho escrito por Lucas. И сейчас мы будем говорить об Иисусе как о совершенном человеке, как написано в Евангелии от Луки. E o que vocês vão aprender na próxima semana, o evangelho de João fala de Jesus como Deus. И то, что мы услышим на следующей неделе, будем говорить об Евангелии от Иоанна, где говорится об Иисусе как о Боге. O evangelho escrito por Mateus foi direcionado aos judeus. Евангелие от Матфея, оно было написано в первую очередь для иудеев. Mateus, então, o evangelho em Marcos, ele é direcionado aos romanos. Евангелие от Марка, оно было написано для римлян. E em Lucas, ele é direcionado aos gregos. Евангелие от Луки, оно было направлено к грекам. E em João, é para todas as pessoas. Евангелие от Иоанна, оно для всех людей. Agora, por que o evangelho de Lucas aponta Jesus como o homem perfeito? Так почему в Евангелии от Луки Иисус представлен как совершенный человек? Porque Deus, ele fez questão de mostrar que Jesus passou por tudo aquilo que nós podemos passar. Потому что Бог хотел им показать, что Иисус, Он прошел через все то, через что мы, как люди, можем проходить. E a perfeição dele não estava na beleza física, mas na sua fidelidade ao Pai. И Его красота, она заключалась не в физической красоте, но в Его верности Отцу. Inclusive, em Isaías 53, profetizando a respeito de Jesus, está lá escrito que agradou o Pai moê-lo, fazendo enfermar. И в том числе, как в Исаии 53 главе написано, что Иисус, Он угодил Отцу. Então, ele passou por enfermidades. Он прошел через болезни. Ele foi pobre, né? Ele nasceu num lar pobre e foi criado na cidade mais pobre da região. Он был бедным, он родился в бедном месте, и он вырос в одном из самых бедных городов региона. Mesmo antes de iniciar o seu evangelho,
ele teve problemas ali de até os seus pais o esqueceram, por exemplo, numa festa. Ele não é muito, não davam tanta atenção a ele assim. И даже до того, как он начал свое служение, был случай, когда его родители забыли, то есть его родители даже не были к нему внимательными. Depois que ele iniciou o seu evangelho, ele foi perseguido. И потом, когда он начал проповедовать Евангелие, он был преследуем. Ele ia de cidade em cidade, realizando ali a sua obra, pregando o seu evangelho. И он ходил из города в город, он совершал свою работу, проповедовал Евангелие. Muitas vezes ele dormiu fora das cidades, porque, como ele mesmo diz, ele não tinha onde reclinar a cabeça. И очень часто он спал вне города, потому что, как он сам говорил, что ему негде преклонить голову. E, diferentemente de nós, ele foi perfeito porque, mesmo sabendo o dia da sua morte, И в отличие от нас, он знал день своей смерти, ele não desanimou no seu propósito. но он, как сказать, не оставил свою цель, не отошел от своей цели. E ele foi fiel até a morte de cruz. И он был верный до смерти и смерти крестной. E ressuscitou ao terceiro dia. И он воскрес на третий день. Esse é o nosso Senhor perfeito. Это наш Господь, Он совершенный. E Lucas, ele descreve Jesus nos seus detalhes, especialmente quando fala dos milagres dele. И Иисус, и Лука, он описывает Иисуса, и в первую очередь он говорит о Его чудесах. O evangelista Lucas, ele era médico. Потому что Лука, он сам был медиком. Então, ele conhecia alguns detalhes, por exemplo, em algumas curas, alguns detalhes, firmar os artelhos. É uma descrição feita por um médico, por exemplo. Потому что он знал и подробно описывал исцеление, то есть это описание, которое как раз сделано врачом, потому что он знал эти подробности. Lá em Apocalipse 4:7, eu peço Sasha, por favor, leia Apocalipse 4. И сейчас давайте прочитаем Откровение 4:6. Você pode ler? Апокалипсис 4:7. 4:7. 7, прошу прощения, 4:7. И первое животное было подобно льву, и второе животное подобно тельцу, и третье животное имело лицо как человек, и четвертое животное подобно орлу летящему. Percebam que aí ele faz uma descrição, né, dos seres celestiais, não é isso? Sim. Então, aí ele fala, o primeiro animal, o primeiro ser, ele tinha a aparência de um leão. И тут описываются как раз небесные существа, что первое животное, оно было подобно льву. Então, lembram, é o Evangelho segundo Mateus, Jesus como um rei. Помните, это Евангелие от Матфея, Иисус как царь. O segundo animal é o semelhante a um bezerro. Второе животное, это подобно тельцу. E o Evangelho segundo Marcos fala dele como servo. Евангелие от Марка говорит об Иисусе как о слуге. Mas por que o bezerro é o servo? А почему телец это слуга? Porque é usado no trabalho, nos trabalhos mais pesados. Потому что тельцов использовали для работы, для самой тяжелой работы. O terceiro animal tinha um rosto como o de um homem. Третье лицо имело лицо как человек. É o Evangelho de Lucas, Jesus como o homem perfeito. Это Евангелие от Луки, Иисус как совершенный человек. E o quarto animal é como ele é semelhante a uma águia voando. И четвертое животное подобно орлу летящему. O Evangelho de João mostrando Jesus com todo o seu poder, o Deus que vê todas as coisas do alto, né? Это Евангелие от Иоанна, которое показывает Иисуса со всей его силой, Бог, который видит все с высоты. Então, Jesus como homem, ele foi mais uma vez perfeito. Итак, Иисус как человек, он был совершенный. Ele não pecou. Он не грешил. E o detalhe, amados irmãos, ele conhece a nossa necessidade. И такая подробность, смотрите, что он знает наши нужды. Então, veja, quando você passa por uma prova, Так, смотрите, когда вы проходите через испытания, você ora a um Deus que conhece a prova, вы молитесь Богу, который знает это испытание que já passou por ela. и прошел уже через него.
que sabe o que é ter escassez, Э, que sabe o que é? passar necessidades, А, он знает, что такое, когда у тебя есть какие-то нужды. sabe o que é incompreensão familiar, sabia? Он знает, что такое непонимание в семье. Até uma certa vez ele fala: a minha família, os que estão aqui dentro ouvindo a minha palavra, não os que estão lá fora. И однажды он даже сказал, что моя семья– это слушающие мое слово, те, которые здесь, внутри, не те, которые снаружи дома. A família não entendia muito bem a sua missão. Его семья, она не понимала хорошо его миссию. E veja, nós estamos aqui hoje como igreja, servindo a um Deus que conhece a nossa dor. И мы здесь, в церкви, мы служим Богу, который знает нашу боль. É tanto que ele conhece que no Evangelho de Lucas, no capítulo 9, Он настолько знает, что Евангелие от Луки в 9 главе, ele fala até uma expressão que eu até já comentei parte do versículo, я уже комментировал одну часть стиха, Lucas 9, capítulo 57 e 58. 57-58, Луки 9, 57-58. Alguém, por favor, Посмотрите. leia, por favor. Я прочитаю Луки 9, 57, 58. Случилось, что когда они были в пути, некто сказал ему: «Господи, я пойду за тобою, куда бы ты ни пошел». И Иисус сказал ему: «Лисицы имеют норы, и птицы небесные гнезда, а Сын Человеческий не имеет где преклонить голову». Esse aí está falando das raposas e das Sim, aves, é isso. isso? Uhum. Então, queridos, vejam só, Jesus, aqui chega um homem, nessa passagem é muito interessante para os irmãos verem como Jesus, ele sabia, conhecia o homem profundamente. Итак, эти стихи, они очень интересны, чтобы понять то, как Иисус полностью знает человека. Então, o texto diz que, indo eles pelo caminho, um deles lhe disse: Написано так, что когда они были в пути, некто сказал ему: Senhor, seguir-te-ei para onde quer que fores. «Господи, я пойду за тобой, куда бы ты ни пошел». Então, o Senhor sabia que aquilo que aquele homem estava falando era algo, talvez, de uma emoção, por exemplo. Иисус знал, что то, что этот человек говорит, это было, возможно, результатом эмоций. E ele fala no versículo 58 algo muito interessante. И в 58 стихе он говорит что-то очень интересное. Ele fala assim: as raposas têm os covis, Говорит, лисица имеет нора, as aves do céu têm os seus ninhos, и птицы небесные гнезда, mas o filho do homem não tem onde reclinar a cabeça. а сын человеческий не имеет где преклонить голову. Naquele momento, Jesus estava ali com eles. В этот момент Иисус был там с ними. Ele era o guia de Israel naquele momento, ele era o pastor daquelas ovelhas ali. Он был тот, кто вел Израиль, он был пастор тех овец в то время. Para aqueles homens, Jesus era o caminho. Для тех людей Иисус это был путь. O que ele falava era uma verdade absoluta porque se cumpria. И то, что он говорил, это была правда, потому что это все исполнялось. Ele livrou aqueles homens de uma vida sem sentido e os encaminhou à vida eterna. Por isso que ele fala: eu sou a vida. И он забрал у этих людей жизнь без смысла и дал им вечную жизнь, потому что он говорил: «Я есть жизнь». Então, o senhor estava querendo dizer o seguinte, que chegaria um momento aonde ele não estaria mais presente. Он говорит то, что наступит момент, когда Иисус больше не будет с ними, Mas ele deixaria o seu Espírito Santo. но он оставит им свой Святой Дух. E o homem precisaria ter a sua mente e o seu coração limpo. И человеку необходимо будет хранить свой разум и свое сердце в чистоте. Porque o texto fala das raposas que têm os seus covis. Потому что этот текст говорит о лисицах, у которых есть норы. E os covis aqui falam de um coração cheio de coisas antigas, cheio de tradição, de pecado. И норы говорят здесь о сердце, которое имеет старые вещи, то есть говорит о традиции, о грехе, который в сердце. Os ninhos fala da mente, a mente do homem que tem muitos pensamentos, as aves do céu. И гнезда говорят о разуме человека,
То есть разум, в котором очень много различных мыслей, и там, где есть птицы небесные. Então, o que o senhor estava querendo dizer para ele é o seguinte: vai chegar uma hora que a sua mente e o seu coração vão precisar estar libertos. Он хотел вам сказать такое, что наступит момент, когда ваш разум и ваше сердце, они будут нуждаться в том, чтобы освободиться. Porque ele não seria apenas o guia físico de Israel. Потому что Иисус, Он не только физический вождь Израиля, Ele não seria apenas aquela referência, o pastor que ia à frente deles. Он не только пастор, который идет впереди них, Mas a vida desse pastor estaria no coração deles. но жизнь этого пастора, жизнь Иисуса, она будет в их сердце. Mas a mente do pastor estaria na mente deles. И разум этого пастора, он будет в их разуме. E quem que faria isso no interior dessas pessoas? И кто сделает это внутри этих людей? O seu Espírito Santo. Его Святой Дух. Aí sim, ele podia reclinar a cabeça ali. И там, да, тогда Иисус может там преклонить голову. Porque quando uma pessoa está cheia do Espírito Santo, ele é governado por Jesus. Потому что когда человек, он исполнен Святого Духа, тогда Иисус его ведет. Então, o senhor sabia, como um homem perfeito, que as pessoas têm muita dificuldade com os sentimentos e com os pensamentos. И Иисус, как совершенный человек, он знал, что у человека очень много сложностей с его чувствами и с его мыслями. Louvado seja o nome do Senhor por isso. Слава Господу за это, что он все знал. E já encerrando, irmãos, essa mensagem, И уже заканчивая эту проповедь, qual o propósito do Senhor, né, nesses estudos? какая Бога цель в этом обучении, изучении? Nós precisamos conhecer mais ao Senhor Jesus. Нам необходимо больше познавать Господа Иисуса. Ele é o nosso Salvador. Он наш Спаситель. Ele não era, ele é o nosso Salvador. Он не был, он есть наш Спаситель. Nos estudos que nós tivemos, nas aulas que nós tivemos do livro de Apocalipse, В тех занятиях, которые у нас были, когда мы изучали книгу Откровения, apresentou ali o Senhor Jesus, né, em todo o livro. É como se ele passeasse no livro, do início ao fim. Иисус, он представлен во всей этой книге, как будто он прошел по этой книге от начала до конца. Se apresenta como um cavaleiro, Он представлен как всадник, como o cordeiro, как агнец, como o rei. как царь. Louvado seja o Senhor. Слава Богу. Irmãos, nós servimos a um Senhor que tem todo o poder em suas mãos, o Todo-Poderoso. Братья и сестры, мы служим Богу, у которого вся сила в Его руках, Бог, который всемогущий, Que passeia nos 7 castiçais. который ходит среди 7 светильников. Ele é revelado pelo seu Espírito Santo através das suas 7 ênfases de operação nesse tempo profético. И он открывается своим Духом Святым через 7 различных акцентов Его действий в это пророческое время. E o senhor e a senhora que estão neste culto, você jovem, criança, И братья и сестры, кто на этом богослужении, молодежь, дети, conheça mais esse Senhor. познавайте больше этого Господа. Pastor, e como é que eu vou conhecê-lo mais? Пастор, а как я смогу Его больше познавать? Mente e coração cheios do Espírito Santo. Когда разум и сердце, они исполнены Святого Духа. Orando em todo o tempo. Непрестанно молиться. Clamando pelo poder que há no sangue de Jesus. Взывайте силе, которая в крови Иисуса. Lendo a palavra com calma. Спокойно читать Слово. Colocando ele como o principal na sua vida. И ставить Его как самого главного в своей жизни. Sabendo que o Senhor é fiel com aqueles que o buscam. Зная, что Господь Он верный к тем, кто Его ищет. Não deixem, queridos, que os pensamentos ruins tomem as suas mentes. И не позволяйте, дорогие, чтобы плохие мысли, они занимали ваш разум. Não deixe que as raposas fiquem nos seus corações. И не позволяйте, чтобы лисы, они были в ваших сердцах. Não vale a pena. Оно не стоит того. Às vezes a raposa está ali, é uma mágoa. Иногда лиса – это образ какой-то обиды.
é um sentimento ruim, Это плохое чувство, mas o Senhor quer sempre nos libertar. но Господь хочет всегда нас освободить. Agora, encerrando mesmo. И сейчас действительно заканчиваю. De tudo aquilo que Deus fez, Все, что Бог сделал, talvez o que seja de mais precioso из всего этого самое, наверное, ценное é a mente do homem, a capacidade que o Senhor deu ao homem de escolher. — это разум человека, это та способность, которую Бог дал человеку, способность выбирать, De decidir, de pensar, принимать решения, думать, de escolher, выбирать, de aprender. учиться. Então, o que, que o adversário faz? Ele mina a mente do homem com muitas coisas. И что делает враг? Он минирует разум человека различными другими вещами. E às vezes a pessoa não consegue mais entender a palavra, porque ela está tão sobrecarregada, a mente tão pesada de tanta coisa. Иногда человек больше не может понимать, воспринимать слово, потому что разум настолько перегружен другими вещами. E Jesus passou por isso também como homem. И Иисус проходил через это так же, как человек. Só que os maus pensamentos não entraram na sua mente. Только что его плохие мысли, они не входили в его разум. Mas ele foi tentado igual nós somos. Но он был искушаем, как и мы. Da mesma forma, o coração, né? O coração fala do sentimento. Точно таким же образом сердце, оно говорит о чувствах. Então, veja, o Senhor, como está lá, uma derivação, no livro de Gênesis, que fala, Deus criou, no princípio, criou Deus os céus e a terra. Смотрите, как производная. Бог, он вначале сказал, написано в книге Бытия, что Бог вначале создал небо и землю. Nessa frase, né, lá no hebraico, né, tem os irmãos que estiveram aula do Manaí no passado, lembra, esse Bar Elohim Hashamai, né, fala ali, no princípio criou Deus os céus e a terra. И если кто-то из вас был раньше в Манаиме, помните, что у нас были занятия, где говорилось на иврите, как это читается, и что вначале сотворил Бог небо и землю. Tem uma variação ali do verbo, shirtaev. Вот этот глагол «шертеви» — это производная этого глагола. E fala assim, que significava, né, que Deus anela o louvor do seu povo. И значение этого слова — это то, что Бог, у Deus anela, o louvor do seu povo. Что Бог, Он, как сказать, заключает в кольцо хвалу своего народа. Então veja, quando o Senhor fala de sentimentos, ele fala de gratidão, de louvor. То есть, когда говорится о чувствах, это говорится о благодарности, о хвале. Ele não fala de amargura, de tristeza. Это не говорится о горести, о грусти. Ele fala de gratidão. Бог говорит о благодарности. Porque Deus anela o seu louvor. Потому что Бог, Он принимает нашу хвалу. Então, o Espírito Santo, que a vida de Jesus foi derramado para que você possa compreender a salvação e amar a Jesus. Поэтому Дух Святой дает способность вам понимать спасение и любить Господа Иисуса. Amém, queridos? Essa é a palavra que o Senhor tinha para nós hoje. Итак, это то слово, которое Бог имеет для нас сегодня. Amém. Pastor Fernando César, o senhor quer complementar alguma coisa, pastor? Может, пастор Фернандо Цезарь хочет что-то добавить? Пастор Зафар? O senhor deu uma visão. еще видение есть, прошу прощения. Vamos ouvir a visão do pastor. Выслушаем видение. A paz do Senhor a todos. Мир Божий всем. O Senhor mostrou, quando o pastor estava pregando, Когда пастор проповедовал, Господь показал видение, que quando ele citou e falou que o Senhor levou as nossas necessidades, когда он сказал, что Господь Он взял на себя наши нужды, eu via que anjos eram enviados aos lares dos irmãos. я видел, что ангелы, они были посланы домой к братьям и сестрам. E ele tinha uma espada desembainhada. И у них был меч, который был обнаженный. E a função dele era repreender И задача ангела или меча, который заключалась в том, чтобы запрещать os ataques que vinham contra os lares. атакам, которые идут на ваши домы.
E vinha um outro anjo, И пришел другой ангел, e ele trazia como se fosse um lençol vermelho, и он принес как будто увеличительное стекло красного цвета. e colocava sobre os lares dos irmãos. Ой, прошу прощения, он принес как бы покрывало красного цвета и положил его на домы двух братьев. E isso trazia paz e alegria. И это принесло мир и радость. Passou a visão. Такое видение было. Amém, glória a Jesus. Аминь, слава Иисусу. Esse texto, esse dom, ele fala de uma operação de Deus para preservar os lares. Этот дар говорит о Божьем действии для того, чтобы сохранить ваши домы. Sempre quando eu falo de lar, eu penso também, em especial, a casamentos, né? Когда я говорю о домах, я в первую очередь думаю о супружеских парах. E também os filhos, todos que estão ali naquele lar. И о детях, о всех, кто находится в доме. Os ataques são muito constantes contra os lares nesse tempo. И атаки против семьи, они постоянные в это время. Quando o Senhor fala que um anjo está sendo enviado para trazer livramento, é porque o Senhor está vendo uma necessidade de uma operação de Deus em favor dos lares. Когда Господь говорит, что Он посылает ангела, чтобы дать освобождение, это значит, потому что Бог видит, что есть необходимость, чтобы это происходило. É como se fosse uma intervenção do Senhor Это как будто Божье вмешательство. em nosso favor, para nos preservar. Вмешательство за нас, чтобы нас сохранить. E quando ele fala do lençol vermelho, И когда Он говорит о красном покрывале, ele está se referindo ao poder do sangue de Jesus. это прообраз силы крови Иисуса. Pratiquem, queridos, o clamor pelo sangue de Jesus dentro das vossas casas. Практикуйте взывание крови Иисуса внутри ваших домов. Ensina a seus filhos essa doutrina. Учите ваших детей этой доктрине. Quando tiver algum momento de algum atrito dentro do lar, Если когда будут какие-то проблемы внутри дома, já clama logo pelo poder do sangue de Jesus. тогда сразу взывайте о силе крови Иисуса. E aí, com certeza, o Senhor dará o equilíbrio e o perdão. И тогда Господь, Он даст равновесие и прощение. Porque a sua palavra haverá paz e alegria. Потому что Господь говорит, что будет мир и радость. Então, o sangue de Jesus nos dá comunhão, Итак, кровь Иисуса дает нам общение, mas também nos dá proteção, но также дает нам и защиту, livramentos. освобождение. Louvado seja o Senhor. Слава Господу. Amém. Glória a Jesus. Né? Аминь. Слава Иисусу. Amém. O pastor Fernando César pode orar com a bênção apostólica, pastor? Пастор Аминь. Финансовый Цесарь помолится. Senhor Deus, nós glorificamos ao Senhor Господь Бог, мы прославляем Тебя pela vida dos nossos irmãos, за жизнь наших братьев и сестер, pelas operações do Senhor neste culto, за действие Господа на этом богослужении, por cada lar representado. за каждую семью, представленную здесь. Pedimos que o Senhor continue a abençoar, Просим Тебя, чтобы Ты продолжал благословлять, sustentar as nossas vidas na Tua presença. подкреплять наши жизни в Твоем присутствии. Pedimos assim em nome do Senhor Jesus. Просим так во имя Господа Иисуса. E em Teu nome dizemos И во имя Твое говорим, que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, чтобы благодать нашего Господа и Спасителя Иисуса Христа, o amor de Deus, любовь Бога as doces e eternas consolações do Espírito Santo do Senhor, и вечное утешение Духа Святого Божьего repouso sobre todo o Teu povo. были над всем Твоим народом. Até a volta do Teu Filho amado Jesus, До возвращения Твоего Сына Иисуса,